приветствую вас друзья на канале Navi Brawl stars и сегодня мы записываем долгожданное видео по результатам апрельских финалов вместе с игроками и приятного просмотра всем привет! Очень давно мы с вами не записывали ролики, вот вернулись к этому моему любимому занятию. Э, поздравляю вас с победой в апрельских Ой. финалах. Э, скажите, это было тяжело? Да нет, легко. Да нет. Даже не чувствовал. Все ваши хейтеры уже успели переобуться? Да нет, нет, нет. Там остались еще, которые говорят, что на лайке, это повезло. Но в целом вы испытываете сейчас больше поддержки, чем до вот этого турнира? Ничего не поменялось бы. Да нет, ну поддержка появилась, конечно. Уже не стыдно хотя бы поддерживать. Как думаете, сколько еще надо еще финалов выиграть, чтобы прям все точно поняли, что Нави достойны своего места? Штук сто. Короче, хейтеры будут всегда, понятно, понятно. Расскажите, вот в чем какой секрет сейчас команды Нави, что поменялось, какая работа стояла с тем, что вы победили в этих финалах? Ну, вообще у нас подготовка особо, ну, не отличалась как-то, э, не знаю, результатами. типа. Мы там все турниры, которые, в которых участвовали до межшников, мы их проиграли, получается, вообще в ноль. Э, на скримах там тоже в ноль летели, но просто в моменте уже собрались, там Петя прилетел на буткемп за один день до месячного. Ну и уже тогда с пингом, со всеми нормальными условиями и так далее. Хорошо сыграли. Ну, первый матч, типа, я, типа, просто плохо сыграл, но потом появилась вера в себя, в команду, и уже потом разогнался. Ярик, ну ты так говоришь, будто это реально случайно. я думаю. Куба, ты как считаешь, может, что-то все-таки изменилось в вашей подготовке, в тактике? Да, мы вроде... Вот что дало бус, это хлеб с паштетом, по-моему, мы ели, плюс еще вот, бургер. Вот это прям лютый баф дало. Типа мы сразу поняли, что это победа. Все, я поняла, что вы имели в виду, что значит записывать ролик без Пети. Чисто... Это лютая мотивация была. Типа очень... А расскажите про буткэп вообще. Где вы собирались, насколько долго и как там проходили ваши тренировки, расписание И Ну, получается, встретились мы в Сербии. Вот я с Яриком прилетели вообще на три недели, типа, чтобы сыграть отборы. И потом, получается, неделя тренировок и неделя, когда ежемесячные. Опять я уже прилетел за три дня, получается, до ежемесячных, Вот мы посидели две с половиной недели вдвоем уже потом прилетел Петя и... и все. И все? Ну, сколько у вас было тренировок в день? Ну, обычно по два, как и всегда. Ну, я думаю, просто суть в том, что что вот поменялось, вот прям заметно поменялось, это просто то, что мы играем, допустим, на скримах, и мы обнаруживаем те вещи, которые оказываются правильными. Нет такого, что мы как-то неправильно итоги подводим скрима или что-то в этом духе. Мы воспринимаем именно ту информацию, которая нам нужна, чтобы э, определить те вещи, которые правильно работают или не работают, или наоборот, э, неожиданно будут сработать. То есть мы нашли там пару ст стратегий очень неожиданных, которые идеально сработали. То есть у, них, у нас на скримах они... Э, там стратегия была, вот, макс плюс бустер, это пик в Gold Arm, и она четыре uh -huh. раза по-моему, не сработала на скримах, но мы в ней были уверены. Мы просто взяли ее на турнир и выиграли. Потому что мы знали, что у нас работает? Ну, просто мы сложили именно на те убеждения, которые оказались верными. А в, допустим, предыдущих турнирах мы там, допустим, в подготовке к ним делали какие-то неверные... Ну, как сказать, мы неправильно понимали вещи и из-за этого ошибались уже в процессе турнира. Я думаю, при том, что количество, допустим, тренировок там не поменялось, но при этом мы просто... Uh, лучше подготовились в плане того, что лучшие идеи появились и так далее. И уже на турнире самом, и у нас и а пики были отличные. Вот единственное, что я могу выдавать, вот, что пошло не так на турнире, это когда в первом матче я переволновался, и мы из-за этого проиграли один сет и почти проиграли второй. Ну и по после этого уже mm -hmm. вообще всех ноль закрывали. Типа там против ТК, конечно, было uh, с 2-0, камбэк до 2-2, но просто на протяжении этого матча, вот когда камбэк шел, мы просто ну, никакой ни концентрации не теряли, все были уверены в победе, ничего не происходило. Просто закончили матч, конечно, там неплохо камбэк но не выиграли. Ну и СК в гранд-финале 3-0. Да, да, и вот я как раз хотела об этом спросить. То есть ты считаешь, что первые две игры были, в, я говорю про плей-офф, менее уверенные, а СК прям такая однозначная победа именно из-за волнения, да? Вот, значит, Первый матч, да, у меня, у меня было волнение, это, скорее всего, связано с тем, что у нас а, результаты были на турнирах и с Кремах до самого месячного похуже. Ну, типа вообще ужасными. А, uh -huh. Ну и из этого переволновался там, входил в ритм, получается, в первом матче. Ну и во втором уже я пересетал, короче, вот между матчами свой мозг, и все было год уже без волнения, без ничего. Все уверенности, отличная атмосфера, отличная коммуникация. Нечего добавить. Я еще заметила, что в трех играх плей-офф каждый из вас по очереди были Мвп. И как вы считаете, что вот вы сейчас, каждый из вас лично в своей наилучшей форме? Нет. Нет. Нет? Я турнир сыграл 6 из 10 максимум. А что еще нужно, вот, например, до следующих месячных финалов подтянуть или над чем работать больше всего? Ну, для меня первый и самый ключевой фактор на мою на мой перформанс на турнире — это то, как я себя чувствую. Я считаю, что так для каждого игрока. И это оно исходит из обычных повседневных дел. Там, сходить в зал, Отличные отношения там с родителями или что-то в этом духе, это все накапливается, накапливается на хорошее самочувствие. Это хорошее самочувствие даже при, при меньшем количестве времени в игре, оно очень сильно помогает тебе перформанс поднять. Ну и я уверен, что у меня все будет гуд, тоже, конечно, финалом и выйду на лучшую свою форму. Тем более, что скорее всего мы соберемся опять же на буткемп на месячный, если отберемся, и уже с отличным пингом всех разнесем. Да. А Куб, а как думаешь, что на твой перформанс влияет больше всего? И да. Если я поем перед турниром, О. то это все. <laughs> Самое Получаю, главное. Получается, теперь бутерброды с паштетом это будет как да, какой-то? <laughs> а, ну, типа, не везде они есть, так что можно там бургер добавить, я думаю. Зайдет. Вы теперь планируете собираться на будкемп каждый Ну, если отбираемся, то... Да. Ну, и... И до этого планировали. <связывающий> <связывающий> Кстати, хотела тоже спросить. Да, вот ты сказал про отбор. Э, в этот раз э, на квалах вы шли по нижней, нижней сетке, потому что проиграли Зетти. Как думаете, если бы вы в финале, в плей-оффах встретили Zed, э, мог бы быть другой Просто сейчас нельзя так говорить, потому что мы как бы их не побеждали на предыдущих турнирах, и нечего, нечем подкрепить слова, но просто уже будут другие турниры там докажем, так сказать, действиями и не словами. А кто, вот, по вашему мнению, еще сейчас самые главные ваши противники в, в имя регионе? Татэ. Кубик, а ты как думаешь? Нет, это такие. После этого турнира вы определили какие-то свои самые слабые стороны? Да. Я, кстати, подметил, хочу... Ну, Короче, хочу сказать, что если мы приходим на буткем, вот случилось то, что нам закрыли балкон на две недели. И из-за этого прям вообще не пошла игра. Типа, и под конец открыли, и мы заняли топ-1, мне кажется, это знак. А зачем тебе балкон? Ну, выйти подышать свежим, свежим воздухом там, посмотреть на людей. Типа, очень сильно помогло. Прям, чтобы вы понимали, в последние три дня нам открыли балкончик, когда Петя еще пришел. Ну, четверг, четверг за... за час до приезда, пить. <свят> ну, короче, там под конец буткемпа там Пять открылся. <свят> <свят> И прям это мотивация была. Знаете, что еще я заметила? Что сейчас на квалах 15% игроков — это украинцы. Яри, как ты думаешь, какой-то сейчас особый потенциал у региона этого есть? А, на квалах или, ваших, или на самом происходит? месячном? Ну, на месячном, на квалах. А, ну, ну, в квалах, получается, могут все абсолютно зарегистрироваться, поэтому я не думаю, что это какой-то показатель обязательно Там есть хорошие игроки, и они будут продолжать расти, там, развиваться, потому что, ну, как бы все возможности есть. <coughs> за, исключением, за исключением там каких-то моментов уже на высоком уровне, когда и пинг там будет влиять, и может какие-то еще, вот, например, война будет очень сильно на моральное состояние влиять, или что-то там -то духе, тогда уже такие вот вещи будут очень сильно влиять на игру. Но, думаю, до тех пор есть все возможности развиваться в ну, да, в принципе, еще тут добавить. А, ну, а на самом месячном, ну да, есть пару хороших игроков из Украины, очень хороших, Они очень хороши сейчас в плане перформанса в Европе. А назови каких-то вот э, новых игроков, которые только появились в киберспортивном бравле, но у которых есть потенциал реальный. Ну, Сиди Temple, в принципе, неплохо, мне кажется. Да, конечно. Ну, еще, еще есть. Окей. Okay. Э, так его. Зевс. Это не Данилтисленко, это, короче, игрок с э, Эна. Он тоже очень круто играет. А, реально, ты считаешь, не шутишь? Окей, окей. Такой финальный вопрос. Как вы думаете? Какое сейчас наибольшее преимущество у Нави перед другими командами? Ну то, что мы... Давайте. Блин, как одна семья, можно так сказать. Каждый друг другу помогает, я думаю, что у других команд такого нет. Кубик, считаешь Ангела своим братом, считай? Конечно, да, мы с ним до ночи сидим. Да у меня вообще эти... Все данные его карты Фак, фак. Насколько вам нравятся фигурки, которые нарисовали суперсал ваши? Зачет? на троечку зайдет, типа. Ну, я думаю, за 100 рублей можно получить сделать. Ну, по сравнению okay, с прошлым годом okay. вообще, ба. Пушечка. Да, тебе в прошлом Конечно, году меньше да. нравится? А как тебе вот эта жест, что ты там типа рок? <свят> я не знаю, откуда это пошло. Но мне кажется, что я меня нарисовали каким-то этим азиатом, поэтому мне нравится. Что можете передать Пете из-за того, что он не пришел? Ошибка. Фатальная ошибка. Так не надо делать. Что ж, друзья, надеюсь, вам понравилось это видео. Не забывайте ставить лайки и писать комментарии. И спасибо всем, кто поддерживает наш канал. Нас с вами уже 100 тысяч. И в честь этого обязательно ждите распаковку серебряной кнопки. Ну и подписывайтесь еще.